Ready? Yeah. Let's go. Yeah. Ladies and gentlemen, please meet you. I go by the name of 6 John. Of course you know Mike Shinoda. Yeah. Let's go. One time for my machine shop crew, and then it's 2 times. So B and LP 2, and then it's 3 times. It's Mike and 6 on the track, and then 4 times. When we come in through the back, they're saying. Уже не в первый раз в Уфе собрались сильнейшие атлеты республики, чтобы принять участие в масштабном спортивном мероприятии «Уфа-атлет. Четвертые действия». В этом году специальным гостем турнира стал испанский бодибилдер международного уровня, многократный участник соревнований «Мистер Олимпия» Пако Батиста. Мне очень понравилось мероприятие, организация, количество участников и уровень их подготовки. Спортсмены профессиональные, и немного даже удивило, что хоть в России и большую часть времени зима, а они в такой прекрасной физической форме. От себя хочу пожелать, чтобы они и дальше так готовились интенсивно и не прекращали заниматься собой. Конечно же, присутствие Пако Батиста такое дало эмоциональный всплеск в зал, что все прям были тоже в восторге, но все-таки испанский темперамент, и как-то это тоже вначале дало хороший тон нашему турниру. Приехало огромное количество спортсменов. На сегодняшний день это самое большое количество спортсменов из разных регионов ПФО, Приволжского федерального округа и УРФО. То есть количество спортсменов завалило за 150 человек. Такого у нас еще когда не было масштабного действия. Огромное количество спортсменов было в категории бикини. Ощущение непередаваемое. А так как уровень девушек очень высокий, и нельзя сказать, что если ты подготовил для себя хорошую форму, ты однозначно выиграешь. Очень много девушек в хорошей форме, и до последнего момента ты стоишь и не знаешь, какое место. Может быть, 5-е, может быть, 3-е. Ой, не может быть 1-е. Мне нравилось просто заниматься в зале, и со временем, переросло в это. Чтобы время зря не терять, я решил попробовать выступать. Я первый раз, когда пошла на Уфа-атлет, наверное, первые соревнования были Уфа-атлет. Я сходила, посмотрела, и мне очень понравилось, я захотела выступить. И начала качаться и сушиться, и получилось правильное питание, то, что держать. Это круто. Организм себя ощущает клево, когда правильно питаешься. Полностью поменял свой образ жизни, поменял свои привычки, свое питание, и вот результат. Мы понимаем, что спортивное питание надо не только для спортсменов, которые и сегодня выступают, которые тренируются, но и для любого человека, который ведет достаточно активный образ жизни. Чтобы активизировать свой образ жизни, чтобы улучшить свое самочувствие, желания, эмоции и так далее, и так далее. Вот для чего пьют спортивные добавки. Зрители поддерживали наших участников, тепло там кричали, болели, скандировали. Это тоже было здорово и запоминающееся. То есть вот эти эмоции, они дают хороший, правильный, положительный заряд для окружающих. И это дает общий толчок к тому, чтобы люди занимались спортом. Это самое главное, чтобы наша нация была крепкая, здоровая и сильная. Первые 2 шага трясешься, вообще прям дрожь по телу. Потом вроде, когда чувствуешь поддержку зала, когда кричат: давай, ты лучшая, тогда уже все. Тогда ты раскрываешься и идешь спокойно, начинаешь позировать, как репетировала в зале у себя. И вообще здорово. Такой вот адреналин сразу вырабатывается. Нужно думать о том, что прошел большой путь при подготовке к этим соревнованиям, потому что соревнования требуют именно жесткой дисциплины при подготовке. И сдаваться, нервничать перед выступлениями смысла просто нету. Потому что все труды могут пойти просто на смарку. Главное, чтобы было тебе самому приятно. То есть не отработать, именно отработать, а выйти и получить удовольствие. Когда ты получаешь удовольствие, его получают зрители и судьи. И происходит именно равнение. Мы с командой ЮТВ, Уфанетом, Федерации старались сделать хороший праздник. Я думаю, все-таки он получился. Наша фишка, то есть мы в этом году ввели праздник на улице, сделали его более масштабным, интересным. Повезло с погодой. Я считаю, нам эту погоду привез наш спецгость Пако Батиста из солнечной Испании. That ass. Yeah. That's right. So get the
пришла на соревнования по кроссфиту и увидела, как занимаются также уже атлеты. Мне очень захотелось быть на их уровне, как-то стать выше по спорту, и поэтому я решила заниматься кроссфитом. Я после первой же тренировки влюбился в кроссфит. Это было нечто. Я сначала готов был все проклять, но потом получил какой-то мега-мега заряд позитивной энергии. И после этого я просто уже не мог жить без кроссфита. Такое ощущение, что скоро лето, потому что очень много красивых тел. Я вижу в зале, здесь. Очень красивые девушки, очень красивые парни, безупречные фигуры. И, конечно, мне очень понравился футбольный фристайл. В наше нынешнее время, когда молодежь сидит за компьютером, и там чем угодно занимается, только не спортом, это очень нужно, очень важно. Хочу отметить, что это не только соревнования, это еще замечательный праздник силы, красоты и возможностей человека. За 4 года, пока мы участвуем в этих, помогаем организовывать эти соревнования, сотрудники Уфанета, многие стали гораздо здоровее физически. Когда мы видим замечательных, красивых, сильных людей, мы хотим им подражать. Это работает на сотрудниках Уфанета, это будет работать на зрителях, жителях города. Конечно же, хочу верить, что бодибилдинг, фитнес, он будет развиваться в нашей республике и в нашей России. И мы будем, наверное, прилагать к этому все усилия, чтобы все-таки этот спорт был популярен.